Так, друзья, я вас всех приветствую. Надеюсь, меня будет хорошо слышно, видно. Идем мы с вами по пляжу Дельфинос. Вот, находится это в районе Пипа. В общем, такая красота. Сейчас отлив. Посмотрим с вами. Сейчас я вот так вот, да. Вот, посмотрим всю эту ситуацию, всю эту красоту. Вот, надеюсь, у меня получится все заснять. Так. И пока мы будем гулять по столь прекрасному месту, по красивому, я уже здесь искупался. Я немного поотвечаю на вопросы, которые приходили у меня на почту. И также хочу сказать, что я отвечаю на вопросы во время эфира, во время стрима. То есть я провожу регулярные эфиры раз в 3 дня на YouTube-канале Метасмыслы. Так вот, давайте поговорим с вами, как эта вся реальность устроена и что это такое, с чем это все связано, по моим инсайтам, по определенным. Сейчас вот пока мы идем, разговариваем. Во-первых, что такое душа человека? Душа – это тот мир, куда мы уходим. Мы уходим внутрь своей души, в буквальном смысле. Мы в каком-то плане действительно являемся как бы богами, творцами, в том плане, что мы созданы по образу и подобию Божьему. И в чем это проявляется? Это проявляется в том, что мы творим собственный мир. И вот это понятие душа, это как раз и есть тот самый мир, куда мы уходим. То есть все, что с нами здесь происходит, вот в этой реальности, мы в буквальном смысле находимся в поиске неких смыслов, некой определенной силы. Вот. Также в моей системе MetaSensitive я много раз говорил одну интересную как бы вещь, что старайтесь находиться и быть в красивых местах. Что это значит? Это значит, что когда вы уйдете внутрь себя, внутрь своей души, вы будете пребывать в тех местах, в которых вы были вот в этой реальности. Потому что вы в буквальном смысле пропитываетесь тем, что с вами происходит. То есть мы живем внутри своей души, внутри своего мира определенного. Вот. Но также по силе своей осознанности, осмысленности, тождественности мы можем воплощаться вот в этих мирах. Тот мир, который вы видите вокруг себя, это мир демиурга, чистилища. В буквальном смысле. Чтобы обладать вот таким миром окружающим, наша структура, да, наша божественная душа, она должна обладать определенными божественными свойствами. То есть свойство вот этой реальности, в которой мы сейчас находимся, это вас очищать, то есть отключать от каких-то определенных искажений, от каких-то определенных слабостей. Поэтому, живя здесь, вы так или иначе проходите какие-то испытания. Нет ни одного человека здесь, который бы не проходил какие-то определенные испытания. Внутри этих испытаний всегда есть одна структура. Это вас освободить. Поэтому большая ошибка считать, что мы сюда приходим за наслаждением. Нет, мы приходим за освобождением и за силой своей собственной осмысленности. Вот зачем мы сюда приходим. Потом, когда мы уходим со временем в другой мир, мы уходим в мир своей души. И если здесь в какой-то момент нашего путешествия кто-то завладел нашей осмысленностью, какие-то демонические структуры, то они уходят в мир
нашей души и начинают нами править и управлять. То есть не вы уже хозяин собственной души, а хозяин вашей души, тот демон, который поработил вас здесь, вот в этой реальности или в какой-то другой реальности. Вот такая структура. И если вы ушли внутрь своей души и потащили за собой своих демонов, каких-то определенных паразитов, то вы будете их рабами. То есть вы будете в собственном мире, а вот, скорее всего, вы будете наблюдать то же самое, что вы видели вот в этом приключении, в котором вы сейчас находитесь. Вот, но вы не будете хозяином собственной души. Поэтому, пройдя какие-то определенные испытания, я познал одну интересную структуру, что когда происходят с вами какие-то психологические проблемы определенные, когда у вас болит душа, это в буквальном смысле происходит какое-то вторжение определенных энергоинформационных структур внутрь вашего мира. И душа, когда она болит, она начинает выбрасывать это на физический уровень. То есть начинает болеть тело. Поэтому тело – это помощник. То есть именно когда у вас там психологические проблемы или еще какие-то моменты, начинает болеть голова, начинает болеть сердце, руки, ноги и так далее. Ну вот, тело забирает боль души и пытается вытащить это наружу, то есть из вашего внутреннего мира во внешний мир. О чем это говорит? О том, что если произойдет какая-то ситуация, и вы уйдете в мир своей души, так скажем, с этими болями, то эти боли и будут вас там терзать. Это и есть ад. Ад – это яд души. Это то, что вы накопили, какую-то боль. И уже здесь, сейчас, вот в этой реальности можно познать и понять, что будет происходить с определенным человеком, если он по какой-то причине отсюда ушел в другой мир, в мир своей души. Поэтому, когда вам плохо, душевно плохо, пожалуйста, оставайтесь вот в этом мире, потому что вас защитит ваше тело. Оно вытащит эту боль, будет перерабатывать и будет давать вам осмысленность, что с вами происходит и почему происходит. Вот такая структура. Естественно, в христианстве и в многих других культурах идет очень часто речь о том, что в буквальном смысле идет борьба, война за ваши души, за ваши миры. Я перевожу вам и это объясняю, за ваши миры. Вы можете уйти в мир своей души и жить, как будто бы вы живете в раю, а можете уйти и жить, как будто вы живете в аду. И ад – это в буквальном смысле порабощение вас. Порабощение вас какой-то силой определенной. Но это порабощение, оно происходит не просто так. Не по какой-то причине, что вы жили хорошо, у вас было все прекрасно, и вдруг вас поработили, вдруг вашу душу захватили. Нет, это происходит не на пустом месте. Не бывает дыма без огня. То есть происходила какая-то проблема, которую вы решали неправильно. В буквальном смысле неправильно. Это происходило не один раз, и это происходило постоянно. Но вы поступали, как правило, одинаково. И вот ваши поступки, они и приводят к определенным моментам, к определенной боли души. Боль души – это сигнал о том, что внутри вашего мира что-то происходит неправильное, что-то происходит с искажениями, с какими-то неправильными установками и неправильной вашей осмысленностью. Вот что такое психологические проблемы в большинстве своем.
Наблюдая за людьми, которые подверглись каким-то нападениям, я вижу одну и ту же ситуацию, что внутри души человека, как правило, присутствует какая-то другая форма, которую нужно, конечно, изгонять. Но изгнав эту форму, на какое-то время человеку становится легче, потом, как говорится в народе, свято место пусто не бывает. Его душа, она снова поглощается другими какими-то энергоинформационными структурами, другого свойства, другой силы и так далее. Потому что взломанный мир — это, так скажем, как что-то приятное для других сущностей. Это то же самое, как найти $1 миллион. Просто идти и найти $1 миллион. Представьте, что есть какая-то локация, какая-то душа, да, в которую вы можете прийти и еще и стать, так скажем, хозяином этого мира. Поэтому в большинстве своем битва идет за ваши миры, за ваши внутренние миры. Что же происходит, когда вы уходите внутрь своей души и там пребываете? Через какое-то время те воспоминания, ту энергию, которую вы накопили, ту силу, которую вы накопили, она растрачивается. Это то же самое, как, допустим, жить долгое время на одном месте. И дальше вы выходите из мира своей души, и вы пытаетесь познать другие смыслы, слабости, либо какие-то моменты, и перейти в другие миры, посмотреть на другие миры, посмотреть на другие реальности. Но если вы тождественны демоническим каким-то структурам, которые, как всегда, они строятся на порабощении. То есть светлые структуры, они строятся на том, что они освобождают, а демоническое всегда порабощает. В этом есть разница. Но я объяснял на своем YouTube-канале более подробно всю эту структуру. Темная материя души, светлая материя души, как это строится. Вот. Но сейчас мы затрагиваем просто поверхностно. В любом случае, любая демоническая структура, она порабощает. И у демонической структуры практически нет возможности отпустить что-то, Поэтому очень часто демонические структуры, уйдя внутрь своей души, исхолащиваются и не могут отпустить свою собственную самоосознанность, свою собственную самоосмысленность, заплатить за новый опыт. Поэтому они предпочитают путь порабощения. То есть их мир, который давным-давно превратился в пустое место, который потерял энергию воплощения, который потерял красоту свою, становится пустым местом, страшным местом. Там ничего нет. И тогда эта демоническая структура, находясь на изнанке этого мира, ищет другие души, которые может поработить. Это один из путей, в котором эта душа может пребывать. Это, так скажем, бесовские демонические структуры, которые вне этого мира. Естественно, по логике вещей, если вы хотите получить новый опыт, вы должны избавиться от старого опыта какого-то определенного. И поэтому мы сами решаем забыть о том, откуда мы и что с нами происходило. Мы в буквальном смысле добровольно забываем и становимся смертными. Мы погружаемся вот в эти миры. Это все очень-очень логично, это проходит по многим культурам, данная информация. То есть, чтобы получить что-то, нужно отпустить что-то, либо забыть о чем-то. И дальше мы погружаемся по степени своей силы осмысленности, по духу, так скажем. Если вы светлая структура, вы погружаетесь в светлые миры, светлые эманации. Если вы темная структура, вы погружаетесь в демонические. Если вы согласились отпустить ощущение себя, память о самом себе. И дальше, пребывая вот в таких божественных мирах, а этот мир, он божественный, потому что он в принципе не порабощает,
он отпускает. В буквальном смысле. Потому что когда мы здесь сталкиваемся, свойство этого мира, оно заключается в том, чтобы тебя освободить. Конечно, в любом мире, связанном с божественным, там присутствуют как демонические структуры, так и ангельские структуры. Я познал одну интересную ситуацию, одну интересную структуру. Здесь, вот в этом мире, присутствуют и ангелы, и демоны. Здесь присутствует и рай, и ад. Потому что демонические структуры, которые воплощаются здесь, в этом мире демиурга, они приносят с собой ад. То есть демонические квесты определенные, демонические структуры. Я увидел, что есть люди-ангелы, есть люди-демоны и есть люди-бесы. Бесы отличаются от демонической структуры просто своей проявленностью какой-то определенной. Они более слабые. Вот. И все уже здесь есть. И ад, и рай, и демоны, и ангелы. Они не где-то на небесах, они здесь. Просто есть разные миры, разные силы воплощенности. Не только эта реальность, но есть и другие реальности. И там есть такие реальности, где мы ангелов можем видеть в виде светящейся структуры, то есть вне тела, так скажем. И демонов мы можем ощущать как энергетическую структуру. То есть чем мощнее мир, в который мы погружаемся, который мы поглощаемся, тем большая энергетическая составляющая. Здесь все-таки присутствует тело. Тело — это, так скажем, рудиментированная оболочка нашего ощущения, так скажем, и ощущения этого мира, то есть отражение этого мира. Вот такая как бы история, такая структура. Это безумно интересно, потому что если вы взглянете на этот мир другими глазами, если вы не будете думать, что где-то есть ангелы, где-то там на небесах, где-то демоны, где-то рай, где-то еще что-то, то вы поймете, что на самом деле мир гораздо интереснее. Просто здесь есть спящие атманы, которые совершенно забыли себя. Хотелось бы еще в конце этого ролика и этого повествования на фоне этой красоты объяснить еще одну структуру. Что такое рай? Рай — это не только красивые места, посмотрите, какая красота вокруг. Рай — это когда ты раскрываешь в себе божественное. Когда ты раскрываешь божественное. Вот, допустим, вот этот демиург, он очень хорошо ощущается. Вся его структура, все, что здесь происходит. Его божественная структура — это очищение, это освобождение. Поэтому сама смерть, она здесь является некой божественной структурой, неким определенным освобождением. Поэтому мы поглощены именно его божественностью. Нельзя развивать свой мир до бесконечности, если в тебе нет структуры божественного. То есть божественное — это бесконечное. Это бесконечное то, в чем ты можешь развиваться, в чем ты можешь жить. И как я и сказал, что уже здесь, в этой реальности, есть ад и есть рай. Даже здесь, когда вы живете в своей еще оболочке, не ушли в мир своей души. Что же такое рай? Рай — это когда вы занимаетесь тем делом, которое вас развивает, которое вас поднимает и которое делает вас сильнее. Как определить, является ли это раем? Представьте себе, что вы способны выбрать только одно какое-то занятие, которым бы вы могли заниматься вечность. И вы познаете, что это на самом деле такое божественное. Если вы это прочувствуете, что вот то, чем я занимаюсь, я могу заниматься бесконечно долго, вечно, то вы почувствовали свое божественное. Значит, вы понимаете, что это такое. Но для большинства это скрыто. В буквальном смысле это скрыто, потому что они поглощены иллюзией и обманом. В большинстве своем, в христианстве и в других культурах говорится, что сатана —
это обманщик, это лукавый. Поэтому сатана не может на вас просто так напасть. Он нападает через обман, через ваши иллюзии, через ваши иллюзорные представления. Поэтому здесь есть и такие формы ада, когда вас поглотил обман, когда вас поглотила некая иллюзия. И, как правило, это всегда связано с отключением от божественного, потому что демоническое, оно порабощает. Это смысл, в этом смысл этого демонического. Итак, друзья, я рассказал очень много сегодня интересного. Мы прогулялись с вами по этой прекрасной набережной океана, да? Надеюсь, вы придете на мои эфиры. Я делаю оповещения о предстоящих эфирах в своей группе в Telegram. Под любым роликом, под любым эфиром, если вы кликните, есть вся информация о том, куда выйти, на мои социальные сети и так далее. Естественно, вы можете поддержать данный ролик небольшим донатом. Это всегда тоже приятно. Вот, это позволяет существовать вот в этом мире маркета, потому что в любом случае этот мир, в котором мы находимся, он тоже имеет такую форму маркета определенного, обмена энергией. Вот, и надеюсь, увидимся, будем рассуждать с вами. Я уже отвечал на многие вопросы и про рай, и про ад, и про демонов, и про захват вашего мира. И как это происходит, это все в моих эфирах. А сейчас я решил выложить вот просто на виде ролика определенного. Надеюсь, у меня все получилось. Со звуком, надеюсь, все хорошо. Если у вас есть вопросы, вы можете писать в комментариях под роликом, под этим, уточнять какие-то вещи. И мы будем дальше с вами раскрывать эту структуру всю. Пока вы не включены в божественное, вы мертвы. И ваша душа, она находится под определенным ударом. Потому что нельзя поработить божественное. Это нельзя сделать. Поэтому развивайтесь, думайте, раскрывайте смыслы определенные. Увидимся у меня на YouTube канале. Всем пока!